любовью родину люблю я. Моя в том правда, совесть, честь. Ведет она меня, даруя мне все, чем жив и что я есть. День победы, как он был от нас далек, как в костре под лучшим паял далек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропал. Этот праздник с сединою на висках, эта радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Поколение, она и происходит здесь, в эти минуты. И мы знаем, что пока эта связь существует, наш университет будет всегда молодым, он будет всегда в полете, и он всегда был и остается лидером российского педагогического образования. Я поздравляю всех вас, дорогие друзья, с Днем Победы! Здоровья всем вам! Здоровья душевного и физического, душевной радости и того состояния, когда мы понимаем, что мы часть огромного народа, и мы часть большого, славного университета, имя которому МПГУ. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых, радостных встреч. Ты говорила, что не забудешь ласковых, радостных встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Не больше ночи, где ты платочек, милый, желанный, родной. Не больше ночи, где ты платочек, милый, желанный, родной. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь. И у детской кроватки тайком все слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Билет ли в поле поросшее?
Белеет ли в поле пороша, или гулки ливни шумят, стоит над горою Алёша, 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 стоит над горою Алёша, в Болгарии русский солдат. И сердцу по-прежнему горько, по-прежнему горько, и сердцу по-прежнему горько, что после свинцовой пурги из камней его гимнастерка, его гимнастерка, из камня его гимнастерка, из камня его сапоги. В русском вальсе сквозь года помнит сердце, не забудет никогда.